Шановні колеги, усім доброго дня. Раді вас бачити у нашому прес-центрі «Укрінформу». Тема сьогоднішнього заходу сенсаційне викриття фактів корупції та розкрадань у зоні АТО. Дозвольте вам представити нашого спікера. Це заступник командира правого сектору Валентин Манько. Будь ласка, Валентину Миколаєвичу, вам слово. Добрий день. А, все. Добрый день. Значит, кто меня не знает, хочу немного о себе рассказать. Я закончил два высших учебных заведения, финансовый институт и Академию госуправления при президенте. Работал в налоговой в свое время, работал в комиссии по регулированию рынков финансовых услуг. До начала революции достоинства занимался частным бизнесом на родной Днепропетровщине – имел небольшое фермерское хозяйство. В конце ноября 2013 года я приехал в Киев для поддержки участников Евромайдана, где остался вместе со своими друзьями до победы. После захвата сепаратистами админзданий зданий в Донецке и Луганске я вместе со своими товарищами, среди которых были Юрий Береза, Андрей Денисенко, Дмитрий Ярош и многие другие, приложили максимум усилий для борьбы с сепаратистскими настроениями в нашей родной Днепропетровщине и не допустили оккупантов на нашу землю. После первых жертв в Донецке мною был создан отряд из 11 человек, вооруженных охотничьими карабинами, ножами и битами. Вместе с моими товарищами мы начали ликвидировать блок блокпосты сепаратистов, обзаводились трофейным оружием, учились воевать за свою землю. К сожалению, из первого состава нас осталось всего двое – с развитием событий на Востоке, нашей Родины, отряд пополнялся все новыми и новыми людьми. К февралю 2015 года нас уже было 550 человек. То есть мы входили, то есть я был, одно время я был э, начальником штаба э, батальона Днепр-1, вот, и, ну, и вместе с тем я был заместителем, руководителя, зам, заместителем командира ДУК «Правый сектор». Добровольческий отряд, которым я руководил, принимал участие в боях за Донецкий аэропорт, Пески, Спартак, Опытное, Марьинку, Савур-Могилу, Дебальцево, Красногоровку, Иловайск и многих других боях. Нами, нами было взято в плен, то есть мы как бы мы разведчики, ДРГ, нами было взято в плен около 400 человек. Большинство из которых в дальнейшем были обменены на наших военных, попавших в застенки сепаратистов. Некоторых мы передавали в СБУ или отдавали переговорщикам, которые могли сделать, совершить обмен. В тесном взаимодействии с подразделениями ВСУ, Нацгвардии, Милиции, СБУ мы на своих животах проползали всю линию фронта, проводя разведку, наводя нашу артиллерию, захватывая плен сепаратистов. Я похоронил 93 своих друга. Хоронил я их за свои деньги. И до сих пор стараюсь помогать им и их семьям. О материальном обеспечении добровольцев и военных в начале проведения АТО рассказывать, я думаю, не надо никому, все понимают. Довольствовались собственными сбережениями, помощью друзей и знакомых. Ситуация улучшилась с развитием волонтерского движения. Благодаря волонтерам у нас появились одежда, амуниция, средства связи и многое другое. После окончания обороны Донецкого аэропорта нас познакомили с Геннадием Корбаном и его, команда, и его командой, которые предложили нам свою помощь от Фонда обороны Украины. Отказываться от такой помощи мы просто не имели права. Фонд обороны Украины нам помог бронежилетами, касками, тепловизорами и другими материальными ценностями. Мы не отказывались от помощи, но если бы мы знали тогда, что от нас треб... начнут требовать взамен, мы бы ее никогда не приняли. Обращаюсь ко всем патриотам и ко всем, кто навязывает обществу мнение о том, что Геннадий Корбан – патриот и сделал больше всех для страны. Да, действительно, он много сделал для материального обеспечения добровольческого движения и военных, но при этом не забывал об собственном обогащении, организовывая рейдерские захваты предприятий, похищение людей, вымогательство денег. При этом активно использовал доверие бойцов добровольческих подразделений, посылая их совершать преступления под патриотическими лозунгами. Если бы мы если бы не мы добровольцы, военные, волонтеры, просто патриоты Украины, то ни один бы Корбан не остановил эту войну в границах Луганской и Донецкой области, там, где она сейчас есть. Не вернул бы части захваченных сепаратистами территорий. Вся оказанная нам помощь Фондом обороны Украины – это лишь крошечная доля средств, полученных Корбаном от противоправной и незаконной деятельности. Я сам прошел очень сложный путь на этой войне. Получил два пулевых ранения, он не получил ранения, ну, у меня влетело две пули, дважды был контужен. После лечения я поехал на реабилитацию в Израиль. Примерно через неделю мне перезвонил Корбан и попросил отложить мое возвращение на Украину, так как ему нужно закрыть некоторые вопросы, связанные с каким-то криминалом. После я узнал, что на родине меня обвиняют в совершении ряда преступлений, к которым я не имел никакого отношения. Из телефонных разговоров со своими друзьями я понял, что меня фактически подставили и обвиняют в преступлениях, организованных непосредственно Корбаном. В связи с этим я со своими товарищами провел собственное расследование, в результате которого могу вам рассказать про следующие факты противоправной деятельности этой группировки. В частности, возьмем факт по похищению сотрудника Днепропетровского областного ой, городского совета Александра Величка. Зная, что мы проводим обмены пленными. Корбан представил нам Величко как сепаратиста. Мы на тот момент даже не понимали, как его фамилия. Ну, мы, честно говоря, не всегда уточняли, кто это. Задержанный, задержанного его людьми и попросил нас обменять его на наших пленных. При этом Корбан убедил нас в том, что данная операция согласована с СБУ. Ну, мы часто сотрудничали с СБУ и... Служба безопасности иногда даже, ну, то есть три ротации, они жили у нас на базе, и мы провели немало совместных Операций Мы начали готовить процедуру обмена, но уже следующий день Курбан отменил просьбу и попросил доставить величко в прокуратуру города, Днепр... города Новомосковска. Таким образом, все правоохранительные органы думали, что величко похитили мы. И нам очень было тяжело доказать обратное. Хотя, в действительности, мы этого не делали. Указанный гражданин был похищен людьми, близкими к Корбану, с целью запугивания председателя Лемберовского городского совета Максима Романенко и склонения последнего к добровольному отказу от занимаемой должности, что дало бы возможность Корбану полностью контролировать финансовые потоки городского бюджета и коммунальных предприятий Днепропетровска через подконтрольные ему предприятия и чиновников. Как результат, после отказа Романенко от должности испол исполнять обязанности мэра стала Галина Булавка под Корбану, после чего из городского бюджета через поставные фирмы Корбана было выведено более 2 миллиардов гривен. В ходе следственных действий по делу о похищении Величка Корбан и его окружение указали, что не имеют отношения к совершению данного преступления, при этом направили следствие на ложный путь. Ну, мол, ищите все среди добровольцев и правого сектора. Вернувшись в Украину после реабилитации из Израиля, я мог бы дать правоохранительным органам показания, которые полностью разбили бы версию Корбана о похищении Величка. На, Нану в представителями правого сектора и добровольческого движения. Именно это обстоятельство составило Геннадия Олеговича попросить меня о продлении моего пребывания за рубежом, где я и пробыл больше полугода. Только после того, как я узнал, что правоохранители задержали, правоохранителями задержан реальный похититель величка Олег Мартынов, я принял решение о возвращении на родину. Хочу сказать, что Мартынов также использовался корбаном вслепую и выполнял его команды, зачастую не понимая конечной цели своих действий. Именно по этой причине сразу после задержания Мартынов дал показания о своем участии в похищении Величка и о его реальных заказчиках, среди которых назвал как Корбана, так и его ближайших помощников. Такие показания Мартынова явно не входили в планы Корбана и его адвокатов, в связи с чем и была организована операция по освобождению Мартынова из рук похитивших и пытавших его 10 дней ГПУ и СБУшников. Детали этой спецоперации, проведенной стороной защиты Корбана в апелляционном суде города Киева, вы можете увидеть в телеэфирах, то есть в записях, это все есть. После общения Мартынова с адвокатами Корбана в коридоре суда Мартынов сделал сенсационное заявление о похищении его и пытках сотрудниками СБУ. Одно он забыл добавить, что он находился, его никто насильно не держал, он находился на домашнем аресте под домашним арестом. В то же время мое несогласованное с Корбаном возвращение в Украину вызвало его откровенное недовольство. В ходе дальнейших телефонных разговоров с целью контроля моего поведения и моих показаний по уголовным делам Корбан стал навязывать мне услуги своих карманных адвокатов. При этом он настаивал на безоговорочном выполнении мною всех их указаний. В случае выполнения указаний Корбана он обещал материальную поддержку мне и членам моей семьи, которую я также должен был получить через адвокатов. По настоянию Геннадия Олеговича я провел ряд встреч с адвокатами Богданом, Черезовым, Тамчук в ходе которых мне дали понять, что либо я, либо Мартынов должны взять на себя ответственность за похищение Величка, чем вывести из-под удара Корбана. На данное предложение я ответил отказом, после чего мне было предложено подыскать людей, которые согласятся сесть в тюрьму за преступления, совершенные Корбаном. После ряда моих разговоров, как с самим Корбаном, так и с его приближенными, им стало понятно, что договориться со мной о молчании не получится. В связи с этим Корбан изъявил желание встретиться со мной лично в Днепропетровске 27-11-15 года. Вечером указанного, указанного, указанного дня я приехал в свой дом в Днепропетровской области. При этом свой приезд я не афишировал, никому об этом не говорил. Приблизительно с 4 до 5 утра в окно моего дома была брошена боевая граната которая, не пробив стеклопакет, взорвалась под окном. К счастью, моя семья в тот день уехала к родителям. По странному стечению обстоятельств, после взрыва Геннадий Ильич сразу перестал общаться со мной по телефону и просто его отключил. То бишь, заблокировал меня. Это далеко не единственный факт организации Корбаном совершения тяжких преступлений по аналогичной схеме. По аналогичной схеме осуществлялись и другие похищения людей с целью захвата бизнеса, продвижения своих людей в органы власти и банального вымогательства денег. Это похищение начальника государственного, государственного агентства земельных ресурсов Сергея Рудыка, похищение мэра Марганца Олега Бедняка, а также похищение начальника ГАИ Днепропетровской области Марьяна Блаживского. Во всех этих случаях похищения организовывались Корбаном и его людьми с целью личного обогащения. В частности, Рудыка похитили те же люди, что и Величко. А после того, как он под давлением силы выполнил требования похитителей, его передали в штаб национальной защиты Днепропетровской области. Этим самым Корбан в очередной раз отвел от себя подозрения, переведя его на патриотические силы. Мэр Марганца был похищен с целью не допустить его участия в выборах по Марганцевскому избирательному округу, чем обеспечил, обеспечить победу в, э, в выборах Верховную Раду Украины кандидата под контрольного Корбану. Начальник ГАИ Дмипродовской области, области Марьян Блаживский был похищен и несколько дней удерживался людьми Корбана с целью вымогательства у него денежных средств. Я понимаю что своим выступлением приобрел очень сильных врагов, которые обладают огромными финансовыми и политическими возможностями, контролируют средства массовой информации. Я думаю, что уже через час, несколько часов, эти люди развернут против меня и моих единомышленников серьезнейшую информационную войну, станут поливать грязью, раскапывать несуществующие факты моей биографии. Ну и так далее. Все это с одной целью дать возможность Геннадию Корбану уйти от заслуженного наказания за совершение преступления. Пока мы были на войне и защищали Родину, у нас в тылу образовались целые мафиозные синдикаты, прикрывающиеся идеями патриотизма. И исполняющие, и использующие патриотов в своих корыстных целях. У нас не было возможности и времени вплотную заниматься политическим и, антикоррупци... политической и антикоррупционной деятельностью, а также не было времени разбираться с криминалом. Теперь мы видим, что без нашего вмешательства и без организации нового общественного движения, в которое войдут настоящие патриоты, которые дорожат своей родиной, мы не сможем остановить коррупцию и произвол в нашей стране. Основные то бишь, я хочу сказать о том, что мы, это некоторые волонтеры, это генералы ВСУ, это сотники Майдана, э, организовываем на данном этапе новое политическое движение. Основные задачи на начальном этапе нашей организации будут являться те же принципы, за которые стоял, в принципе, и стоял Майдан. Це поки все, що я хотів сказати. Шановні колеги, ви зараз маєте можливість задати запитання. Будь ласка, представляйтесь в мікрофон. Регламент у нас 15 хвилин. Дмитро Фордак ТСН 1+, плюс Скажіть, будь ласка, а чому саме сьогодні ви вирішили вийти з цими гучними заявами? Саме тоді, коли ви так довго мовчали, виходить що же... Ці, я роботу, Я, щас, я розкажу. Ну, можна да, далі вже не да. да. чому. саме сьогодні. я роз, якраз... Ну, во-первых, ми провели до Ну, действительно... я, завершу запитання. Ну, суд Ківер дає аволяцію на апеляцію на запобіжний захід. Геннадію Корбану. Чому саме сьогодні ви вийшли з цим? І, врешті, ви лише наприкінці згадали про те, що ви створюєте якусь нову, новий суспільно-політичний чи політичний рух. Тож розкажіть про це більше. Очевидно, це мета вашої прес-конференції прес-конференції, це саме реклама вашого нового політичного руху, в якому ви анонсували участь генералів збройних сил України за законом заборонено участь генералів. В ближайшее время мы проведем еще одну пресс-конференцию, уже на которой мы более детально и подробно расскажем, кто вошел в наше новое политическое движение. А почему, а почему, нет, у нас не надо, зачем? Это, это, быв, это генералы уже в отставке, понимаете, их, они уже они не работающие, да, это первое. Второе, почему сегодня, когда к вам в пятницу залетает граната в дом, то это, наверное, уже было бы последней каплей всего, что у вас накопилось в душе. В Вы могли быть просто свитками, так понимаю, между вами правоохранитель. Да, так а есть на данном этапе права. главный свидетель по этому делу. Так а вы извертались в правоохранительные органы? Вот я сейчас, вот на... я сейчас уже обращаюсь. Через ну, на меня оказывалось очень серьезное давление, поверьте мне. Я это докажу. Я еще, если если вы ну, хотите, вам интересно, то я думаю, что через день-два мы еще соберемся раз, и я вам предоставлю все факты оказание давления, подкупа и тому подобного. Мы не правоохранительные органы, Ну, же. вам это же правда. интересно, вы же с ТСН, правильно? Так, ТС. Еще вопросы есть? А, скажите, пожалуйста, есть чинно хвала суду про взятие вас под варту за там, захопление предприятия Кронос, Дон и так далее. А как вы на воле перебываете? Как а, рассказываю. Как, смотрите, Следствие Генеральной прокуратуры уже давно разобралось в этом всем деле. Это были наговоры, не больше того, и э, уже есть отказной материал по этим всем вопросам. Поэтому, как видите, нет, она нечинна, она уже отменена. Да, Но я не помню, на прошлой неделе, там, неделю назад. Ваше запитание, будь ласка. Вопросов нет. Но если вопросов нет, то... Пожалуйста, до... пожалуйста. Возьмите микрофон. А где а, вы перебывали... Малышка Юлия, РФ, Украина. Скажите, пожалуйста, где вы перебывали до этого? Потому что есть данные, что вы переховывались от следствия. Скажите, где вы? Нет, я не переховывался от следствия, потому что мне нечего было скрываться. Но вы были за кордоном, да? Да, я был за границей на, реабил... на реабилитации после ранений и контузий. А икраинцы... В Израиле.

Всем дякую за увагу, на все добре.